Передний левый амортизатор Active Body Control с того же самого Питера. В таком состоянии амортизатор. Амортизатор пробит, нерабочий. В общем, это состояние до ремонта. Следующее видео будет после. Второй амортизатор Active Body Control с 215 CL из Санкт-Петербурга. Амортизатор полностью мертв, продавливается одним пальцем. В общем, это состояние до ремонта. Вот это, естественно, будет все зачищаться, краситься. Состояние до ремонта. Следующее видео будет после. Последний амортизатор Active Body Control с Питера. Передний правый. В общем, мне даже не нужно никаких усилий прилагать, чтобы шток провалился вниз. В общем, амортизатор будет скрываться, смотреться, из-за чего он умер. Естественно, буду менять всю сальниковую группу, смотреть в каком состоянии штока, поршня. В общем, это состояние до ремонта. В общем, задний амортизатор левый из Питера, который мне прислали, уже полностью готов. Его очень тяжело прожать под всем весом своего тела. Шток возвращается на свое рабочее место. Амортизатор полностью установлен. Был очень сильно смят внутри корпус. В общем, направляйка сломана. Газа и масла нет. Перепускной клапан забит. В общем, все исправлено. И сейчас амортизатор абсолютно в идеальном состоянии. Передний левый амортизатор Active Body Control из Питера, который мне прислали взамен моих. Его тоже тяжело прожать под всем весом своего тела. Амортизатор работает в идеальном состоянии. Сейчас буду перебирать, извиняюсь, гидроцилиндры, так как они текли все 4. И амортизаторы будут полностью в исправном состоянии. Передний правый амортизатор Active Body Control из Питера взамен моих. Как видите, при большом усилии шток возвращается на свое место. Этот амортизатор будет идеально работать на автомобиле. В общем, он полностью восстановлен и готов к установке.